Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Какого мужчину ведут в вашу жизнь высшие силы? Загадайте, пожалуйста, на себя, задайте вопрос от своего имени, обратитесь мысленно либо вслух к высшим силам и спросите: высшие силы, кого вы ведете в мою жизнь? Давайте посмотрим, что за мужчина. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ничего себе. Здесь мужчина, который горы переворачивает. Прям сильный, мощный. Вот он. А вот они горы. И он их переворачивает, он их ломает, как, знаете, семечки щелкает. А вас почему-то показали, что вы на черепахе катаетесь. Так, сейчас будем разбираться. Мои хорошие, отсыпочка у нас общая. Вы все разные. Сейчас будет маленькая предиагностика, и я скажу, для кого подходит эта отсыпка. Это отсыпка для девушек, для женщин, которые столкнулись с очень серьезными проблемами в жизни, которым сейчас невероятно тяжело. Прям тяжесть тяжелая, беды, горюшка, и прям все обрушилось на вас. Еще какой-то застой у вас в жизни, какая-то тьма непроглядная. И вы в полном, как говорится, одиночестве, брошены на произвол судьбы. Те, кто был с вами рядом, помахали вам ручкой на прощание, либо отморозились, либо такие: ну типа, а что я сделала, я ничего не могу, а мне некогда, да, у меня своя жизнь. И вот вы одна в проблемах, в этих горах просто застряли. Представляете, вы в горах, да еще и на черепахе. Прям ужасная ситуация. Здесь даже больше не про личную жизнь, а про те трудности и беды, с которыми вы сейчас столкнулись. Вот. Мужчину, которого к вам ведут высшие силы, это как ответ на ваши страдания, на ваши мольбы. Скорее всего, вам очень тяжело, и вы хотя бы мысленно, а может быть даже и молитвой обращаетесь к высшим силам и просите избавления от этих бед, от этих проблем, от всего этого ужаса, который на вас свалился, который давит вам и на грудь, и на плечи. И вот нет покоя в жизни, нет стабильности, нет вот этого света в оконце. Вот, кстати, этот мужчина и будет светом в вашем оконце. Мужчина очень сильный, мужчина очень ловкий, дерзкий и такой, знаете, у него в руках все горит. Вот все горит и все спорится. Здесь мужчина по долгу службы, либо по призванию вот эти вот горы как семечки щелкают. Может быть, либо у него опыт в этом есть очень серьезный, либо он действительно этим занимается, да, решает проблемы. Человек очень яркий, человек очень харизматичный, у него язык подвешен, он много, четко, правильно говорит. В общем, болтать любого может, даже мертвого болтает. Мне почему-то кажется, что этот человек как-то связан с госслужбой. Ну и, возможно, у него параллельно еще что-то есть. Либо он параллельно там свое дело ведет. Может быть, сразу на 2 работах работает. Как-то так мне идет. Человек как ответ на ваши просьбы, на ваши молитвы. Ворвется в вашу жизнь просто на какой-то бешеной скорости. Вы и опомниться не успеете, а уже, знаете, как половина проблем ваших и закончится. Вижу, что вас кто-то сведет с этим мужчиной. Свести вас могут конкретно, подвести, познакомить. И также могут дать контакт, вот кому обратиться, кто может там проконсультировать, либо с каким-то вопросом помочь.
Вижу, что вы с этим мужчиной, вот не веря даже, да, что такое бывает, что вам могут помочь, вы начнете общаться, начнете рассказывать о себе, и этот мужчина прям проникнется вашей историей, вашими тягостями в жизни, вашей тяжелой несправедливой судьбой, и прям загорится вам помочь. Здесь вижу со стороны мужчины даже, знаете, вот такое желание максимально для вас сделать. Смотрите, у одних отыграется, что мужчина за свои услуги деньги берет, а у других отыграется, что он, ну вот как по службе, по долгу, по чувству долга он для вас многое сделает. Может быть, даже начнется все на коммерческой основе, а закончится уже на дружеской ноте. И так может произойти. Я не вижу здесь ничего личного, ну вот прям там любовь, симпатия, этого я не вижу. Я вижу его желание сердца вам помогать. И вижу вашу радость сердца от того, что вам помогают. То есть получается человек, который решает проблемы, да? И идет он в вашу жизнь, его посылают для того, чтобы решить ваши проблемы. Чтобы в сложный период, этап жизни он вам помог. Чтобы снял вас с этой черепахи, чтобы вы не на черепахе катались, а на машине, например, да? Чтобы вы так в жизни не застревали, как сейчас. В этих своих горах вы не ходили, не заблудились, и из них вышли. И еще, мои хорошие, у кого-то из вас отыграется, что вы в таком бедственном положении оказались по вине другого мужчины, который с вами плохо поступил, либо в эти проблемы вас загнал. Смотрите, здесь четко показано, что тот, кто проблемы вам учинил, либо бывший, например, ваш мужчина, он в жизни счастья не найдет. Он в жизни только с вами бы мог быть счастливым. Но из-за того, что он проблем побоялся, либо всякие разные причины могут быть, не будем в этом ковыряться. Вот он ушел, да, он сделал опрометчивый поступок, он сделал самый фатальный поступок в своей жизни. Вот счастья он не найдет. И даже, знаете, у него тут все поменяется резко. Если бы он с вами остался, все по-честному бы было, то этот мужчина, во-первых, и счастливым бы был, и вы бы счастливы были. И он бы жизнь долгую, счастливую прожил. А теперь у него все ошметки, обрывки и даже какие-то острые, опасные, я бы даже сказала, моменты в жизни. То есть долго он не протянет, и счастливым он никогда не будет. Это он поймет, но поймет гораздо позже. Вот когда уже будет прям совсем безвыходная ситуация, и когда он прям столкнется, да, с реалиями своей жизни. То есть он думал, что он такой крутой, хитрый, да, всех тут победил, выбрался сухой из воды. На самом деле он проиграл. Он проиграл. А вы, мои хорошие девочки, на этого мужчину зла не держите. Поверьте, ему все вернется, все аукнется. И даже будет хуже. Вот. Прям даже какая-то трагедия, драма его ждет в жизни. Если мужчина искусился другой женщиной, то та другая женщина сделает с ним гораздо хуже, чем он сделал с вами. Понимаете, там его как обнять и плакать, да, пожалеть. Но жалеть мы его не будем, он сам во всем виноват. Так, еще один важный момент. Вы очень переживаете за каких-то других людей. Это могут быть и дети, это могут быть и родственники ваши. Вы очень за них переживаете. Но переживание ваше пустое. И переживать вам не стоит. Я вижу, что вы все прорветесь, все у вас будет хорошо. Вот этот вот славный мужчина вам поможет и даже как-то в жизни подтолкнет. Понимаете, какой-то толчок, старт даст. И свое дело сделает, он молодец. Вы ему всегда будете благодарны, либо всю жизнь будете благодарны. Вот добрым словом будете вспоминать, когда в трудное время вашей жизни он появился и очень многое для вас делал, очень многим помог. Я вижу, что у вас контакт с этим мужчиной будет долго сохраняться. То есть вы долго будете с ним общаться. Вы из чувства благодарности, а он проникнется вами и вашими проблемами, жалеть вас будет. Этот мужчина очень многое сделает для вас. Вот единственное, что я личное между вами не вижу. Будет ли что-то личное? Хочу это на картах посмотреть. Прям интересно. Будет что-то личное между вами? Ой, вылетела карта, как раз карта мужчины вылетела. Так. Будет ли что-то личное между вами?
Ну, я так понимаю, что мужчина этот будет женат, либо, ну, давайте так, да, мы все современные люди, да, возможно, у мужчины немножко не те интересы в жизни. Вот, потому что так прям совсем показали, что у вас вроде и дорога общая, но она никак не соприкасается. Да, мои хорошие, здесь с этим мужчиной у вас вот деловой интерес, как я вижу, помощь друг другу, участие в жизни друг друга, дружба, но ничего личного не будет. Вам другой мужчина по судьбе, вот он выскочил первый, с другим мужчиной вы будете, а с вот этим нет, он придет, чтобы помочь, он придет для того, чтобы вас выручить в сложную минуту. Нет, там точно личного не будет. Смотрите, у одних отыграется, что он уже не свободен, женат, и он предан своей жене, своей семье. А у других отыграется, что, возможно, у него другие интересы в жизни. Да, так иногда бывает. И если люди, например, там другой ориентации, это не значит, что они какие-то там прям плохие, и все, нужно их там клеймить, гнобить и вычеркивать из жизни. Да. Необычный мужчина идет в вашу жизнь, но он посланник небес. Он идет для того, чтобы вам помочь, мои хорошие. Он свое дело сделает, и помощь вам вот что сможет, то и сделает, да, то и окажет. Но я вижу, что здорово вам поможет. У этого мужчины долго будете вспоминать и всегда вот добрым словом. Там, с днем рождения будете поздравлять, может там как-то встречаться будете. Ну вот по-доброму, по-дружески. Да, идет тот, кто поможет вам в сложную минуту, тот, кто решит ваши проблемы, тот, кто от проблем вас избавит. Вот такой человек, посланник небес. Ну а что касается личного, то вы с другим человеком будете вместе, да, другой человек вам по судьбе именно для личного счастья. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.